И вот узбекский ресторан. Какой салат? Вы чем закусываете? Они говорили, мы сюзмой закусываем. Ну вот репкой можно закусить. А вот можно холодным мясом закусить. Мы редьку в Узбекистане вот никогда соломкой никакой красиво не нарезали. Вот такой кусочек обмакиваешь соль и закусываешь. И это очень вкусно. Но можно сделать еще лучше. Можно очень сильно, очень круто посолить ледяную воду. Я полагаю, на каждую порцию салата надо взять 150-200 грамм редьки. И вот теперь в книгах по узбекской кухне везде присутствует этот салат, и в каждом салате написано, что возьмите отварное охлажденное мясо. Но тогда еще никто не готовил стейк, потому что просто-напросто не было вот такого шикарного мяса. Но для такой простой задачи мне сгодится и